сука! Призов сроков снизки порядки получения вы можете найти на сайте www.mcdonalds.ru. Героями стали участники группы «Винтаж» Анна Плетнева и Алексей Романов. Учитывая, что это был уже их третий визит на нашу нарядную пати, музыканты явились... Сука, блядь, тварь ебаная. Пизда, блядь. Охуеть. Блядь, человека сбили нахуй, да? Постирал. Утром на батарее выставил. Опа, блядь, пиздец. Ебаный ты в рот. А у нас видеорегистратор. А у нас видеорегистратор есть, сука. Анда какая-то программа бар, финансирование.
Да твою же, сука, пидораса, блядь! Домах полный электропакет, подогрев сидений. Ой, блядь, смотри, как въебались. Все, блядь. Ты чё нахуй делаешь-то, блядь? Олень ебаный нахуй. Куда, пидор, не... Бабах! Это старший следователь по особо важным делам. Он говорит о том, что вот как раз когда звонят постоянно, интересуются журналисты, вот это как раз вот способ развалить самое уголовное дело. Новости из столицы пафоса, гламура и порока. Новости из Лобни. И был признан способным, но негодным. Опытный продавщик. То есть это охуенно, я бы сказал бы. И с другой стороны хуёво. Долбоёб, блядь.